Клапана впускные. Где же тут получше вам показать? Вот тоже ходят они так хорошо ходят. Здесь направляющие меняют все. Эти вроде пуск еще можно клапана подлечить, но если новые направляющие, то надо и клапана, конечно, потому что рабочая поверхность, где они ходят, направляющих, тоже изношена. Да, даже визуально видно, выработка есть. Соответственно, если мы поменяем только направляющие, все равно будет люфт и быстро будет из строя направляющие. Бесполезную на работу сделаем, если что-то поменяем одно. Это немножко будет затратно. Дело в том, что в своих условиях я это не могу сделать. Здесь нужно специально нагревать определенными температурами и прессовать их. Но есть люди, которые занимаются этим. Увезу эту головку на ремонт, сделаю шлифовку головки и заменят направляющие. А дальше уже будет моя работа.